Доброго времени суток, мой дорогой слушатель, подписчик, друг, товарищ. С вами снова я, Бамбуров Владимир, с очередной полезностью. Друзья мои, сегодня я хотел бы еще вам рассказать об одном инструменте, которым я пользуюсь уже несколько месяцев, около 6, наверное. Он мне очень нравится, и многие про него знают, но недооценивают его значимость и его возможности. Этот инструмент помогает мне собирать подписчиков, друзья мои. Подписчиков во ВКонтакте. Буквально месяцев 7, наверное, назад, если не больше, я купил такой инструмент, как метод All. Наверное, все о нем, многие о нем уже слышали и знают его, но как-то мимо ушей пропустили ту основную изюминку, о которой нам говорил Илья. Многие столкнулись с какими-то трудностями и, отложили этот курс в сторонку. Друзья мои, смотрите, очередной заказ, который я получил в оплату. Как раз таки это и называется метод All, этот заказ. Что он из себя представляет, я вам сейчас о нем расскажу, покажу, как он работает, и я думаю, что вы в своей практике начнете применять этот шикарнейший инструмент. Спасибо Илье за этот курс, который мне принес. Сейчас я вам покажу, что принес. Итак, давайте сейчас мы перейдем в мои группы, которые я собрал с помощью этого инструмента. Одна группа у меня эталонная, другая группа, с которой я работаю и постоянно пополняю подписчиков, за счет этого инструмента. Итак, давайте перейдем. Давайте я вам сначала покажу, что это за инструмент. Нужно перейти. Я нахожусь на своей главной странице в Google Pro. Я здесь уже остановился, бросил якорь, как я вам говорил, и пользуюсь только услугами этой платформы. Она позволяет любому инфобизнесмену, веб-мастеру сделать здесь любые действия, которые ему необходимы. Сейчас я о них говорить не буду. Все изложено в справке. Вы можете сюда зайти, нажать на буковку и у вас выйдет. Смотрите, множество информации, которую вы можете почерпнуть, перейдя по всем этим ссылкам. Можете добавиться в чат и онлайн-чат, задать свои вопросы. Итак, переходим в мои заказы, в мой кабинет покупателя. Я здесь на этой платформе много уже что купил. Мои заказы. Сейчас мы найдем метод All. Это то, что я здесь покупал. Сейчас, секундочку, мы его отыщем. Он, метод All. Давайте посмотрим подробнее, что он из себя представляет. Это метод All представляет из себя курс в форме видео, 4-дневных видео, на которых Илья нам рассказывает и показывает простые действия с помощью метод All. Как можно с помощью метод All собирать подписчиков. Смотрите, все эти занятия сформированы. Первый день занятия. Давайте посмотрим в хорошем качестве.
Здесь все по шагам, степ-бай-степ, как мы любим говорить. От кнопки к кнопке нам Илья показывает, как сделать, сформировать свою страницу, как сделать настройки, как ее загрузить туда дополнительные приложения. Ну, вот так это выглядит. Я сейчас немножечко прокручу. Если вы что-то изобрели, я скажу, дай мне это бесплатно, вы скажете, так я потратил на это 1,5 года жизни. В смысле, почему это должен... Порядок проведения и обучения, манеру обучения вы знаете у Ильи, как он это все проводит. Поэтому сейчас я просто вас пробегусь по этому курсу. Вот как создать сервис рассылок, зарегистрироваться в Сендлере, как сделать шапки на группы, как сделать посты. Вот третье занятие. Здесь нам дает Илья, возможность на год тариф. Вот смотрите. Перейдем на сайт. Вот он дарит нам тариф на год. 10 тысяч в месяц. Здесь сформированы письма в рассылку. Вот ссылка на 4-й день занятия. Здесь тоже дополнительные материалы. Как наполнить группу и как сделать мероприятие. Как скачать любое видео. И самое важное, друзья мои, самое важное, мы здесь получаем вот такой скрипт. Это самое важное, это изюминка этого курса. Вот смотрите, вот этот скрипт, что он позволяет. Друзья мои, вот ваша ссылка. Вот здесь вот вы заносите ссылку на вашу группу, сохраняете ее. И в дальнейшем, скопировав вот ссылку на этот скрипт, вы можете ежедневно и пожизненно получать себе подписчиков бесплатно. Всего за 480 рублей, друзья мои. Вот сейчас я вставлю при вас ссылку на этот скрипт. Смотрите. Выходит какая-либо группа другая. Здесь я уже зарегистрирован. То есть весь процесс заключается в том, что я вставляю этот скрипт в новую строку браузера. И у меня показывается очередная группа, в которую я вступаю. Вот я разрешаю. Снова вставляю в этой же строке снова группу, скрипт этой группы своей. И снова у меня, вот этот товарищ не подготовился почему-то. Ну, не все идут по урокам. То есть кто-то успевает, кто-то не успевает. У всех своя скорость. И вот такие действия, друзья мои, я провожу каждый день. Вступаю я в группы, штук 10-15, это точно. Вот я уже здесь. То есть, понимаете, как работает? В этом скрипте находятся люди, которые купили этот курс и которые
хотели бы получить подписчиков. Мы здесь вместе друг к другу вступаем в группы. Почему это важно? Ну, я считаю, что самое богатство у веб-мастера – это не деньги, друзья мои. Богатство – это люди. Люди, с которыми выстраиваются взаимоотношения, выстраиваются с помощью переписок, поздравлений, каких-то полезностей. И этим самым мы повышаем доверие к себе. То есть, ну, легче знакомиться, друзья мои, легче знакомиться с людьми и покупать у этих людей тогда, когда ты доверяешь им, когда с ними знаком. Вот я показываю группу, вот эта группа, с помощью Method.all я ее собрал. Значит, давайте посмотрим, сколько в ней подписчиков. Друзья мои, 1103 подписчика, видите? Ежедневно делая действия, вступая в группы по 10-15, в количестве 10-15 штук ежедневно. Ну, больше там, ну, можно и больше, до 20, по-моему, ВКонтакте позволяет. Вот еще одна группа. Вот это вот у меня группа эталонная. Сейчас посмотрим, сколько в ней. Долго открывается. Здесь у меня, посмотрим сейчас, подписчиков сколько. 327 подписчиков. Но это самая моя первая группа, с которой я начинал изучать Method.all. Вот, а в ту предыдущую группу, это я уже, так скажем, когда сформировалась у меня вся схема в голове, когда пазлы все сошлись, я начал применять этот инструмент, и у меня получается сообщество, с которым я контактирую. Ну, вот я им тут показываю свои видео, показываю свои полезности, показываю мои результаты, показываю какие-то вещи, которые я вот находил в интернете. Ну, то есть веду диалог с моими подписчиками. И это здорово, друзья мои. Разогреваются люди, вникают, входят, ну, в процесс, так скажем. Вот. И в дальнейшем мы с ними контактируем, что-то предлагаем, помогаем. Кому-то нужна помощь, оказываем помощь. Если вы компетентны, если нет, значит, ищите ответы на поставленные вам вопросы и сами повышайте свою компетенцию, вот, и помогаете людям, которые вместе с вами идут и достигают каких-то целей. Друзья мои, в заключении хочу сказать, этот курс стоит всего 480 рублей, плюс это возможность перепродажи этого курса, и 100% вам идут деньги на ваш счет. Это очень важно, это очень хорошо. Что у вас будет? У вас будет вот такая страничка, где вы можете любую группу вот сюда вот вставить и пополнять подписчиков ежедневно вот в эту группу. Плюс к этому вы будете иметь автовебинар, на который вы, бесплатный автовебинар, на который вы будете приглашать. Сейчас я вам покажу, где он у меня есть.
Так, это находится в редирект-центре. Зайдем в категорию метод all. Вот он у меня здесь. Вот смотрите. Вебинар метод all. Вот это ссылочка на него. Вот смотрите, мы сейчас переходим по этой ссылке. Вот так, друзья мои, начинается автовебинар. Осталось 5 минут 15, 14, 12 секунд, и вебинар начинается. То есть вся система выстроена. У вас есть вебинар, у вас есть страничка, скрипт, где вы можете, вставляя ссылку, свою ссылку, получать. Сейчас я выключу. Получать подписчиков вот на эту страничку. Пожизненно, друзья мои, пожизненно. За 480 рублей всего. Я считаю, это прекрасный инструмент. Он очень мне помогает собирать подписчиков, но и зарабатывать деньги. Вот у меня на этом, вот просто на этом автовебинаре, смотрите, вот сколько я подписчиков, сколько у меня посмотрело, значит, мой автовебинар. Всего заказов было 14, оплачено 10, друзья мои. Ну, я уже давно купил этот автовебинар. В 10 раз больше, да, я получил от того, что я работаю с этим продуктом. Вот, и в заключение, друзья мои, я хочу вам сказать, вот этот инструмент в дальнейшем вам очень-очень пригодится. Вы набьете руку в создании групп, вы набьете руку в работе в Sendler, у вас будет пожизненная ссылка, с помощью которой вы будете постоянно 24 часа в сутки, 7 дней в неделю и 365 дней в году собирать подписчиков к вам в группы. В те группы, которые вы хотели бы собрать, друзья мои. Не обязательно на метод all. Если вы занимаетесь оздоровлением, пусть эта группа будет оздоровление. Если вы занимаетесь, я не знаю, спортом, то вы можете привлекать подписчиков в ваш спорт, так скажем. Это позволяет делать автовебинар, вот эта вот страница и те материалы, которые нам Илья дает в своем курсе. Вот смотрите, тут много чего есть. Дальше я не буду рассказывать, открывать. Там все доступно, прям кнопка за кнопкой. Не бойтесь, все получится. Если у вас возникнут вдруг какие-то вопросы, я обязательно на них отвечу, поскольку я отвечаю за свой продукт. Тем более, что я его освоил, я его прошел. Он у меня работает, и с помощью него я получаю подписчиков. Ну и плюс, конечно, деньги в мой кошелек, друзья мои. На этом я заканчиваю свое видео. Я желаю вам принимать правильные решения, не вешать носа, быть всегда в оптимизме, делать пусть маленькие, но какие-то шаги в достижении своих целей. Ну что ж, с вами был Владимир Бамбуров. Если вам понравилось видео, вы знаете, что делать. Ссылки все я оставлю под этим видео. Смелее переходите по ним, разбирайтесь, сходите на автовебинар еще раз по метод all к Илье Ситнову и принимайте правильные решения. Всего вам доброго и до новых встреч!